Всем привет! Пока наш звездолет бороздит межзвездное пространство и остальные члены команды напились дешевого рома и спят, место у штурвала вновь доверили мне. С вами Андрей, и в этом видео мы расскажем, как проводить искусственную вентиляцию легких дыхательным мешком. Научим вдувать как следует. На ПроСМП поехали! Для начала скажу, что этот ролик про первую помощь, и предназначен он в первую очередь для лиц, обязанных оказывать первую помощь. Спасателей, пожарных, сотрудников МВД и так далее. То есть, если вы эксперт в проведении ИВЛ, листайте дальше, это видео не для вас. Как обычно, данное видео не заменяет действующие приказы, регламенты, нормативные акты профильных ведомств и организаций. Многие зрители канала, наверное, и так знают. Ну а для тех, кто не в курсе, скажу, что с 1 сентября 2024 года вступает в силу новый порядок оказания первой помощи. Новый порядок в том числе предусматривает применение различных медицинских изделий при оказании первой помощи. К каковым и относится ручной дыхательный мешок, часто называемый мешком амбу. В существующих проектах приказов Минздрава, которые устанавливают требования комплектации аптечек, укладок, наборов и комплектов для оказания первой помощи пожарными, спасателями и сотрудниками ГИБДД, наличие мешка амбу, а у спасателей кислорода, также предусматривается. Но на самом деле использование устройства для проведения искусственного дыхания прописано и в действующем перечне мероприятий по оказанию первой помощи в приказе 477-М. Ролик про обеспечение проходимости дыхательных путей и масочную вентиляцию уже есть на канале. Повторим лишь основные тезисы простым языком. Кислород необходим для поддержания жизнедеятельности нашего организма. Без него клетки начинают погибать. Некоторые, например, клетки мышечной ткани, гибнут медленно, а некоторые, например, нейроны головного мозга, быстро, буквально через 3 минуты после остановки кровообращения. То есть через 3 минуты после прекращения доставки кислорода к мозгу. Поэтому, если наш пострадавший по какой-то причине дышит ненормально или не дышит совсем, то наша задача доставить ему кислород искусственно и принудительно, то есть начинать вентиляцию и оксигенацию. Для начала разберемся, в каких же ситуациях необходимо применение кислорода. Первое. Руководство ITLS рекомендует немедленно начинать оксигенацию всем пострадавшим с травмой, если их частота дыхания выше нормы. Норма для взрослого человека – это от 12 до 20 вдохов в минуту. Для ребенка в руководстве ITLS норма описана как 15-30 вдохов в минуту. Если углубиться в зависимости от возраста, а возрастные нормы я здесь перечислять не буду. Вторая ситуация, при которой необходимо применение кислорода, это проведение сердечно-легочной реанимации при выполнении искусственного дыхания мешком амбу. Мешок амбу может применяться и сам по себе без использования кислорода. Третья ситуация. При подозрении на отравление продуктами горения на пожаре. Современные пожары очень токсичны, и при пиролизе современных материалов может выделяться вся таблица Менделеева. Также не забываем про отравление угарным газом. Если пострадавшего просто вынесли на улицу или убрали от источника окиси углерода на свежий воздух, то для снижения концентрации угарного газа в крови до безопасного уровня потребуется около 7 часов. Если пациент дышит 100% кислородом, то это время сокращается до 90-120 минут, а использование гипербарической оксигенации, насыщение кислородом под высоким давлением, проводится в барокамерах, сократит это время примерно до 30 минут. И помните, угарный газ и веселящий газ – это разное. Четвертая ситуация. При обострении заболевания, неотложном состоянии у пострадавшего или пациента с ярко выраженной одышкой, хрипами, посинением кожных покровов, жалобами на нехватку воздуха. Пятая ситуация. Пострадавший, находящийся в состоянии шока. Как правило, об этом будут свидетельствовать холодные, бледные, влажные кожные покровы, сниженный уровень сознания и отсутствие пульса на лучевой артерии. Также кислород необходим любому пострадавшему с сатурацией ниже 94%, так что если у вас есть пульсоксиметр, смело используйте. С этим разобрались, двигаемся дальше. Допустим, разберем первую ситуацию. Мы получили пострадавшего,
который находится в сознании, дышит самостоятельно, реагирует на вопросы и команды. Но, например, частота дыхания составляет 24 раза в минуту, или его сатурация снижена, то это повод начинать ингаляцию кислорода. Для этой цели мы будем использовать обычную ингаляционную маску и кислородный редуктор-ингалятор. Редуктор-ингалятор – это специальное устройство, которое состоит из самого редуктора, который накручивается на кислородный баллон и понижает давление на выходе до приемлемых 4 атмосфер, и блока ингаляции, к которому можно подключить лицевую маску со шлангом и подавать в нее кислород с заданной скоростью. Откройте вентиль баллона и выставите на регуляторе высокий поток кислорода. Разместите маску на лице пациента узкой частью к носу, широкой частью к подбородку. Плотно прижмите и зафиксируйте резинкой. Тут важно отметить, что обычная ингаляционная маска не герметична, имеет перфорацию и пустое пространство внутри. В итоге пострадавший будет дышать не чистым кислородом, а кислородно-воздушной смесью. Для увеличения концентрации кислорода в подмасочном пространстве необходим высокий поток. Так, например, для создания 50% концентрации кислорода необходимо выставить на регуляторе поток кислорода около 10 литров в минуту. Для достижения концентрации кислорода в 100% необходим поток более 40 литров в минуту. Теперь представим другую ситуацию. Наш пострадавший находится без сознания, дышит редко, то есть менее 12 раз в минуту, или вообще не дышит. В этом случае функция дыхания снижена или вообще отсутствует, и пострадавший сам не может доставить себе кислород. И вот как раз в данном случае речь уже пойдет об использовании дыхательного мешка, который предназначен для проведения искусственной вентиляции легких ручным способом. Дыхательный мешок состоит из самого мешка, клапанной коробки, клапана ограничения давления, иногда, и дополнительного резервуарного мешка и магистрали для подключения кислородного баллона. На патрубках выдоха клапанной коробки надевается фильтр и лицевая маска. Существуют классические варианты мешков и складные переносные версии, убираемые, например, в пластиковый бокс типа вот такого мешка от компании Persis Medical. Пару слов о работе мешка. Следует знать, что необходимый объем воздуха для одного искусственного вдоха составляет примерно 6-8 мл воздуха на килограмм веса. То есть пострадавшему весом 80 кг нужно от 480 до 640 мл воздуха за один вдох. А стандартный мешок имеет объем около 1-1,5 литров. О чем нам это говорит? А о том, что при выполнении вдоха не надо сдавливать мешок полностью. Достаточно сдавления объема, помещающегося в одну ладонь взрослого человека. При вентиляции ребенка обычным мешком можно уменьшить его объем, сложив заднюю часть мешка внутрь. Это не только уменьшает объем, но и добавляет внутренний ограничитель из того самого убранного внутрь материала мешка и пластикового клапана, который не позволит подать критический объем воздуха в легкие ребенка. Если необходимо проводить ИВЛ ребенку младше 1 года, то можно сложить внутрь и переднюю часть мешка. С какой скоростью выполнять вдохи? Плавно, то есть в течение примерно 1 секунды, ну или примерно с той же скоростью, с которой вы сами выполняете спокойный вдох. Резкие надавливания на дыхательный мешок при вдохе приведут к созданию избыточного давления в верхних дыхательных путях. Воздуху под давлением нужно куда-то деваться, и он будет закономерно попадать не только в легкие, но и в пищевод, а по нему и в желудок. Это, в свою очередь, приведет к раздуванию желудка. Во-первых, желудок своим объемом будет давить на диафрагму, снижая эффективный дыхательный объем. Во-вторых, при положении пациента, лежа на спине, воздух будет скапливаться в передней части желудка, а в нижней окажется желудочное содержимое. При глубокой утрате сознания, тем более при клинической смерти, сфинктер, который удерживает это желудочное содержимое, будет расслаблен. Все это потечет по пищеводу в сторону верхних дыхательных путей и при очередном вдохе попадет в легкие, что в последующем вызовет массу проблем. Ну и чисто теоретически можно повредить дыхательные пути, но это вряд ли получится. Второй момент. У некоторых мешков есть клапан сброса избыточного давления. При достижении заданного давления в дыхательных путях избыточный воздух сбрасывается через клапан в атмосферу. Важно знать, что на некоторых мешках такого клапана нет, то есть сколько вы нажмете, столько воздуха вы и подадите в пострадавшего. Если дыхательные пути не герметизированы и вы проводите масочную вентиляцию мешком,
то установите клапан на срабатывание при 20 см водного столба. Еще есть клапаны положительного давления конца выдоха или сокращенно ПДКВ. Они надеваются на патрубок выдоха клапанной коробки мешка амбу. Если коротко, оно вам не надо. Если длинно, положительное давление конца выдоха давит не только на легкие, но и на сердце с внутригрудными сосудами. При нарушении гемодинамики, например, при шоке или клинической смерти, такое давление на сосуды ухудшит венозный возврат, а значит, грубо говоря, ухудшит и без того плохую гемодинамику. Клапан ПДКВ для тех, кто разбирается в параметрах ИВЛ, и это точно не относится к первой помощи. Не забывайте про недавнюю пандемию и неблагонадежных пациентов. Между лицевой маской и мешком необходимо использовать бактериальный фильтр. После применения мешка амбу без фильтра подвергнуть его стерилизации может быть крайне проблематично, а заражать чужими бактериями и вирусами других людей при повторном использовании мешка не стоит. Следующий момент. Подключение магистрали с кислородом. Мешок амбу можно использовать и сам по себе. В атмосферном воздухе содержится 21% кислорода, а в воздухе, который мы выдыхаем, 16%. То есть, если вы проводите вентиляцию рот в рот, то пациенту попадает отработка с всего лишь 16% кислорода. Если вы выполняете ИВЛ мешком без ничего, то 21% уже лучше. Но можно и в мешок перед выполнением вдоха закачать кислород из баллона. Будет вообще отлично. В задней части мешка на торце расположен порт для подключения магистрали с кислородом. Как правило, коннекторы стандартные. Кислород из баллона подается с постоянным потоком, а вдохи мы совершаем прерывисто. Мешок наполняется дыхательной смесью резко после того, как вы перестали его сжимать. Чтобы обеспечить достаточную подачу кислорода, на мешках используются специальные накопители. Это такие дополнительные мягкие мешки, в которые кислород подается напрямую из баллона с постоянной скоростью. После того, как вы отпустили мешок, он наполняется дыхательной смесью из этого резервуара. Подача кислорода в дыхательный мешок напрямую, без использования резервуара, неэффективна, а иногда и невозможно. Также не забываем про высокий поток кислорода на редукторе 15 литров в минуту и более, особенно если вы применяете мешок без резервуара. Теперь разберем саму технику проведения масочной вентиляции. Первое. Не забывайте про обеспечение проходимости дыхательных путей. Подробный ролик про это тоже есть на канале. Для того, чтобы эффективно вентилировать пострадавшего, его дыхательные пути должны быть открыты и проходимы. Для этого мы выполняем два возможных приема. Это запрокидывание головы с подъемом подбородка или выдвижение нижней челюсти. Задача данного маневра – отодвинуть корень языка от задней стенки ротоглотки. Техник открытия верхних дыхательных путей и техник правильного наложения и удерживания маски множество. Покажу самую простую. В одной руке держите мешок с уже прикрепленной маской. Накладывайте маску вырезом на переносицу, потом опускаете ее нижний край на подбородок. Свободной рукой будем удерживать маску и открывать верхние дыхательные пути. Большим и указательным пальцем обхватите маску вокруг центрального патрубка и плотно прижмите к лицу пострадавшего. Оставшимися пальцами обхватите дугу нижней челюсти. Прижимая маску к лицу пациента, потяните нижнюю челюсть вверх, разгибая шею пациента. Готово! Можно делать вдох. Другие способы удержания маски можно найти в предыдущих роликах. Ссылку на них можно найти в описании под видео. Важно отметить, что вентиляция возможна только при герметичном прилегании маски к лицу. Следите за тем, чтобы носогубный треугольник пациента располагался внутри манжеты маски. Неплотное прилегание маски нарушит герметичность и, как следствие, снизит эффективность ваших действий. Если спасателей двое, то тогда один из спасателей может использовать для работы с маской обе руки. Нажатие на мешок в этом случае проводит второй спасатель. Теперь пару слов о том, как выполнять вентиляцию. Первое. Если у пострадавшего сохранено самостоятельное дыхание, но его частота снижена и составляет менее 10 раз в минуту, то искусственный вдох мешком необходимо выполнять раз в 5 секунд, то есть примерно 12 раз в минуту. Клапанная коробка мешка амбу позволяет пациенту выполнить самостоятельные вдохи во время пауз в ИВЛ. Помимо этого, иногда получается навязать пациенту ритм ИВЛ. Второе.
Если пострадавший находится в состоянии клинической смерти и не дышит, то проводятся базовые реанимационные мероприятия в соотношении 30 компрессий, 2 вдоха. То есть вдохи в этом случае выполняются последовательно после 30 компрессий грудной клетки. Это у взрослых, а у детей 15 компрессий и 2 вдоха. Но если вдруг вы забыли, можно, как у взрослых, 30 к 2. Помните о том, что паузы в компрессиях не должны превышать 10 секунд. Ролик по базовой и расширенной реанимации взрослых и детей также есть на канале. Снова повторю, что все, что я рассказал, не имеет смысла без регулярных занятий и тренировок. Отрабатывайте ваши навыки, тренируйтесь на манекенах. Масочную вентиляцию также можно успешно отрабатывать и на коллегах. Ваш коллега может подсказать вам, герметична ли маска, достаточно ли объем и вообще, как у вас дела с обдуваниями. Если вам понравился ролик, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Если очень понравилось, переходите на сайт Boosty и становитесь нашим спонсором. Спонсорам доступны всякие плюшки. Ссылки в описании под роликом. Ну а на сегодня все. До новых встреч. Пока.